Продолжаем. Ну просто какие-то сумасшедшие психи. И сюжет игры строится так, что ты играешь за кучу различных жертв этой семьи. И через призму каждого ты узнаешь потихоньку историю этой семьи. И вот каждый раз это вот такие вот страшные штучки, заморочки. И, допустим, вот так можно было бы сделать, что чем больше, чем большему количеству людей ты помог сбежать, тем больше сюжета ты узнаешь. То есть, допустим, всеми людьми ты сдох, и ты ничего не узнал про эту семью, заново начинаешь играть. И вот у каждого человека, каждая жертва находится в какой-то новой комнате, и ты постоянно пытаешься как-то сбежать. Блин, это была бы очень крутая игра, как мне кажется. Я вдохновился. Так, все. Он закончил. А я продолжаю свой рассказ. Давай, спускайся. Осталось ручку найти. Колодцы. Скоро. Можешь не идти туда, я там даже не был. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Блин. Тихо. Нам нужна только ручка колодца. И скорее всего, я не знаю, где она может быть. Здесь. Так, возможно, мы здесь не все забрали. А возможно, все. Так. Ну-ка. И здесь везде я все забрал. Окей, давайте тогда еще раз посмотрим чердак. Может там что-то осталось. Потому что больше я не знаю, где может быть там все. Вот, кстати, вот здесь вот и лежит костюм доктора. Да. Прикольно. Она здесь. Вот. Так, идем сюда, вставляем ручку. Огонь потух, потухли звезды. И грустный взгляд. Остался месяц, и грустный взгляд у рыбака. Так. Да, и поэтому так-то это на листочке вот здесь вот написано. Я просто сократил. Все, и вот здесь вот должна быть уже ручка. Наконец-то берем. Так. Это намек? Здесь у нас вот такой вот маленький ключик, хотя он на дворе, как обычно. Где? Так, идем сюда, подрубаем электричество. Вот. И все, и теперь мы наконец-то можем бежать. Но чтобы ему жить малиновая Венсда не втыкала, я съем его колбасу. Я просто плохой. Бобик? Ой, голос не Идем сразу сюда. Отличное место, чтобы спрятаться. Да не говори.
быстрее. Так, главное не затупить, чтобы он побежал вон туда прям. Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ты как? Решил поиграть в прятки? Так. Сейчас он забегает туда. Ага, все, даю. Забираем. Слушай, а можно просто ногой это, так сказать, Все, мы сразу вон туда не убегаем, чтобы просто окончить игру, нам надо убежать вон туда. Давай, все. Мы идем вот сюда. Тут у нас, как всегда, стена. Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел. И сразу Чем? позвони. Ага. Ага, на. Поможешь мне выбраться? Помогу. Все, бежим. Бежим скорее! Бежим. Ё. Уже. А ну живо открывай дверь. Тебе как? Ох, да. Лифты скоро. Тут как бы он скоро дверь выломает. Ничего, да? Так, у нас все еще осталась отмычка. Я в тебе застрял. Он все еще дверь выламывает. Молодец. Пока. А ну стоять! Зачем? Ну вот это, собственно, и есть секретная концовка. Я могу тут... Ах ты! Я могу тут чисто сразу еще одного человека спасти. Так. Давай, давай, быстрее, быстрее. Ну, не вижу. Слушай, стой, выезд хоть. Как бы еще. Нет, не могу. Все, бежим, что ты стоишь. 17 минут. Но так как мне уже лень записывать, я сделал для этого отдельное видео. Это бета вообще. Все, так что всем до свидания, всем пока. Я вам сказал, подписывайтесь, пожалуйста. Таких блогеров, как я, которые уже больше года снимают, даже меньше. У них уже там минимум 100 подписчиков. Пожалуйста, подпишитесь.